Давайте свяжем вместе со мной к Пасхе вот такого вот петушка или курочку, можно сказать, которая будет нам нести золотые яйца. Вот такая курочка. Очень легко вяжется. В 6-м ряду я вяжу весь хвостик курочки нашей комбинации из 3 столбиков с 2 накидами, 2 воздушных петель и еще 3 столбиков. То есть там, где у нас была прибавка, я вяжу такие же точно столбики. Столбик с 2 накидами и 3 столбик. Вот здесь была наша прибавка, где были 2 столбика, 2 раза 2 столбика. Сюда мы вяжем точно так же теперь 3 столбика, как и во всем ряду. Один столбик с 2 накидами, второй и 3. Делаю 2 воздушные петли и вяжу опять 3 столбика с 2 накидами. И 3 столбик. Вот таким образом. Таким образом у нас получается здесь уже не 8 таких комбинаций, а 10 на хвостике. Это в 6-м ряду. Переднюю часть туловища курочки мы вяжем так же, как и предыдущие 4 ряда. 2 воздушные петли и 3 столбика с 2 накидами под воздушные петли предыдущего ряда. Таким образом у нас вперед будет ровный, даже немножко закругляться, а хвостик будет все время увеличиваться и распушаться. Делаем 2 воздушные петли и заканчиваем этот ряд. 6-й ряд. Начиная с 7-го ряда мы переходим опять на белые нитки и вяжем таким образом. Мы делаем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И вяжем столбик без накида под воздушные петли. Затем мы вяжем опять 5 воздушных петель. 3, 4, 5. И делаем столбик без накида между столбиками в промежутке. Таким образом, опять 5 воздушных петель. 3, 4, 5.
И опять столбик без накида под воздушные петли. Вот таким образом мы вяжем весь ряд, но 7-й ряд, он вяжется только в задней части. Передняя часть больше не провязывается, она закончена. В 8-м ряду мы разворачиваемся и вяжем обратно. Мы вяжем его только в задней части, так же как и 7-й ряд. Вяжем таким образом. Мы делаем 7 воздушных петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. И столбик без накида под воздушные петли предыдущего ряда. Вот. А затем в конце вяжем немного дальше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И столбик. Следующие петли. В последнем 9-м ряду мы вяжем таким образом. Под 7 воздушных петель делаем мы следующую комбинацию. Мы вяжем 2 столбика с 2 накидами. 1, 2. Затем мы делаем пико. Мы вяжем 3 воздушные петли и полустолбик обратно, как бы в первую петлю или первый столбик. Вот, получилось такое пико. Затем мы вяжем еще раз 2 столбика с 2 накидами. И опять делаем пико. Затем вяжем еще раз 2 столбика. То есть всего здесь у нас получается 8 столбиков под 7 воздушных петель предыдущего ряда. Сейчас мы вяжем 6-й. Вот. Затем мы делаем еще раз пико. И вяжем последние 2 столбика с 2 накидами. Второй столбик. Теперь последний 8-й, по сути дела, здесь. Вот мы провязали следующую комбинацию. 2 столбика с 2 накидами, пико, 2 столбика с 2 накидами, пико, 2 столбика с 2 накидами, пико и 2 столбика. Вот. Последующие 7 воздушных петель мы делаем столбик без накида. Вот таким образом у нас получается такой узор. Теперь мы вяжем нашей курочке гребешочек. Мы делаем столбик без накида. Ну, вот так приблизительно. Первую я уже часть провязала. Столбик без накида. Затем в следующую петельку мы начинаем вязать столбики с накидом. 2 столбика с накидом я вяжу. Вяжу 2 столбика с накидом все в следующую петельку.
Затем я вяжу один столбик с 2 накидами, чтобы у нас гребешочек немножко как бы форму такую имел, треугольную. Столбик с 2 накидами. Мы связали столбик с 2 накидами. Теперь все в ту же самую петельку делаем еще 2 столбика с накидом. Вот у нас получился такой второй гребешочек. И в следующую петлю, это мы все делали в одну петлю, и в следующую петлю я делаю столбик без накида. Вот у нас уже две части гребешочка связаны. Мы всего вяжем 4, я также дальше вяжу еще 2. Потом покажу вам, как вязать клювик. Клюв я вязала очень просто. Я сделала здесь в передней части в одной из петель 3 воздушные петли, затем в ту же самую петлю вязала столбик с 2 накидами, затем в следующую петлю 2 столбика с 2 накидами, и в третью петлю еще раз 2 столбика с 2 накидами. Каждый раз я не довязывала эти столбики и затем соединила сверху вместе.